Всем привет! Добро пожаловать в мою маленькую домашнюю мастерскую. Сегодня мы с вами будем вязать снова дракошу, символ 2024 года, но уже он будет в таком новогоднем образе с шапочкой. Шапочка снимается. Шапочку можно будет надеть на любую, в принципе, игрушку такого размера, плюс-минус там 30-35 сантиметров. Вот. Шапочку мы не будем вместе вязать. Я уже связала отдельно шапочку на него. Я вам просто в конце видео вставлю схему на шапочку. Она вяжется очень просто. Видите, это я связала помпончик также пушистый, но можно и из плюшевой пряжи связать помпончик, либо купить для шапочек маленькие помпоны. Я просто не могу найти у нас в Минске именно белые, чтобы были. Все идут в комплекте с какими-то другими цветами, поэтому вот я решила связать из Минк. Так. Итак, что нам понадобится для того, чтобы связать такого дракошу? Смотрите, этого я вязала из пряжи Dolce. Где тут цвет? 772 цвет. Хватило одного мотка, но вот прям впритык. Они тут пишут размер плюс-минус там, да, пару метров, так что на всякий случай берите два. Со второго мотка, если будете вязать из Дольче, со второго мотка, возможно, понадобится еще чуть-чуть. Ну, хватило вот того моточка, который был на этого дракошку, я брала, вот просто вот не осталось даже сантиметра ниточки. Тютелька в тютельку. Но сегодня мы будем вязать из Himalaya Dolphin Baby. Кому интересно, цвет вот 80-331. В конце видео поделюсь с вами, хватило одного мотка или не хватило. Дальше нам понадобится красный моточек. У меня это Dolce. Вот из целого мотка, что у меня осталось с шапочки. То есть где-то 1/4, даже, наверное, 1/4 не останется моточка. Ну, чуть-чуть останется, но почти целый моток уйдет. У нас еще сапожки, варежки и шарфик из красного. Так что моточек понадобится целый. Дальше на обвязку шапочки я также на помпон взяла. Вы можете брать обычную белую плюшевую пряжу, там Дольче, Воланс, что у вас есть. Я решила у второго дракошки все сделать из пряжи Минк. Одного моточка хватит, даже, наверное, на 2 дракончиков. Вот, в том числе я решила сделать вот ножки тоже из Минк. Вы, если хотите, на ваш вкус, на наличие у вас пряжи, можете брать плюшевую, можете попробовать. У меня еще вот тут есть коала. Возможно, у вас есть какие-то еще варианты такой вот меховой типа пряжи, да, у нас просто больше ничего, кроме Минк и коалы, нету, поэтому либо то, либо то. Дальше нам понадобится бежевая пряжа, буквально чуть-чуть на вот эти шипы на спинке и на грудку. Я беру остаточки, то, что у меня остается от заек, от мишек. И нам понадобится еще немножко полухлопка, чтобы связать рожки. Из пряжи это все. Что по крючкам? На полухлопок я беру 1,5, это джинс Ярнард. Дальше нам понадобится самого дракончика, я буду вязать крючком 3,5 мм. Шапочку я связала крючком 5, вы можете брать 5,5. Если плотно вяжете, можно даже 6 номер крючка взять. Я вяжу слабо, взяла 5 и нормально. И 4 миллиметра для обвязки минком и для вязания помпона. Так, это по крючкам. Еще 1,5 миллиметра для полухлопка. Так, и глазки. Смотрите, у этого дракончика
я вставила ему глазки 16 миллиметров. Смотрите, кстати, лайфхак для тех, кто делает себе ногти. Видите, какие у него глазки? Да. Для тех, кто делает себе ногти дома, как вариант, если, например, бывает такое, что вот открываешь, а у тебя там одни голубые глаза, вот они тебе вообще не в тему, ни туда, ни сюда. Девочки, гель-лаком можно покрасить, и смотрится очень круто. Так, а этому дракончику я буду вставлять глазки побольше, 20 миллиметров. Я уже приклеила реснички. Реснички я всегда приклеиваю заранее. Так. Все. Из материала все. Ну, холофайбер, естественно, наполнитель. Меня, кстати, спрашивали по поводу наполнителя синтепона, синтешара. Ну, как по мне, девочки, он мягковат, он очень мягкий. Холофайбер, он такой более пружинистый, и мне кажется, он больше подходит для набивки игрушки. И синтепон, он со временем все-таки быстрее, чем холофайбер, потеряет свою форму. Так, из материалов все сказала. Так, давайте приступим. Начнем с рожка. Свяжем сейчас с вами все мелкие детальки. Значит, пряжа джинс, крючок 1,5. В кольцо амигуруми набираем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Набрали, затянули. Второй ряд вяжем 1 столбик без накида, 1 прибавка 3 раза. Столбик без накида, 1 прибавка, столбик без накида, 2 прибавка, столбик без накида, 3 прибавка. Лишнее вот это я обрежу. Дальше второй ряд вяжем 3, это получается мы связали первый ряд 6 столбиков в кольцо амигуруми, второй ряд 1 столбик, 1 прибавка 3 раза, третий ряд вяжем 2 столбика без накида, 1 прибавка 3 раза. 1, 2, 1 прибавка, 1, 2, 2, 1, 2, 3 прибавка. Дальше 4-й ряд вяжем 3 столбика без накида, 1 прибавка 3 раза. 1, 2, 3, 1 прибавка. 1, 2, 3, 2 прибавка. 1, 2, 3, 3 прибавка. У нас получается 15 столбиков без накида. Эти 15 столбиков без накида мы вяжем один ряд по кругу. 3, 4, 5 ряд получается. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Соединительный столбик. Обрезаем ниточку подлиннее, чтобы осталось для пришивания. Все, и потом, когда будем пришивать, немножко набьем холофайбером. Вот 2 рожки у нас получилось. Так, дальше что мы с вами свяжем? Давайте свяжем гребешок. Гребешок у меня тут уже навязан он.
Там много, наверное, штук 12 навязала. Смотрите, у меня у этого дракоши 10 получилось. Вяжите плюс там несколько штук, там 12, 13. Так, 2 воздушные петли. Набираем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Второй ряд вяжем 2 столбика без накида, 1 прибавка 2 раза. 1, 2, первая прибавка. 1, 2, вторая прибавка. И третий ряд вяжем 3 столбика без накида, 1 прибавка 2 раза. 1, 2, 3, первая прибавка. 1, 2, 3, вторая. В соседнюю петельку соединительный столбик. И его я обрезать не буду, а в последнем. В остальных соединительный столбик обрезаем все. Вот. Потом мы от этого гребешка начнем соединять вместе все гребешки, поэтому у последнего оставляем ниточку не обрезанную. Будем потом сшивать половинки и между собой гребешки, но это уже в конце. Так, рожки, гребешки сделали. Давайте сделаем ушки. Берем нашу зеленую ниточку. Так, набираем цепочку из 2 воздушных петель. Во вторую от крючка набираем 6 столбиков без накида. 2, 3. Придерживая вот этот хвостик и ввязывая его. 4, 5, 6. Набрали. Делаем петлю подъема, разворот. И начиная с первой петли вяжем 6 прибавок в обратную сторону. 1, 2, 3, 4, 5 и 6. 6 прибавок сделали. Вот это уже можно обрезать. Мы ее ввязали. Немножко ее зафиксировать. Все, складываем пополам. Вот ушко пополам. И провязываем, сшиваем его столбиками без накида. 1, 2. Я сшиваю 2 столбиками без накида. Оставляем ниточку подлиннее для пришивания. Все, ушки готовы. Где мое второе ушко? Оно тоже уже связано. Ушки есть. Ушки есть. Что там у нас еще из мелочи? Больше ничего. Теперь будем вязать с вами ручки, хвостик, потом ножки. Лишнее убираем. Итак, теперь вяжем ручки. Берем наш красный. В кольцо амигуруми, либо в 2 воздушные петли. Две воздушные петли. Во вторую от крючка набираем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Сейчас я маркер возьму. Так, набрали. Это первый ряд. Второй ряд вяжем 6 прибавок. Раз, два, три, четыре, 5, 6. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида, 1 прибавка, 6 раз. Столбик без накида. Первая прибавка. Столбик без накида. Вторая. Столбик без накида. Третья. Столбик без накида. Четвертая. Столбик без накида. Пятая прибавка. Столбик без накида. Шестая прибавка. Дальше надо провязать 2 ряда. Это 4 и 5 по 18 столбиков без накида. Провяжите их самостоятельно. В 5-м ряду не довязывайте последнюю петельку. Будем в ней вывязывать пальчик. Так, вот провязала я 4-й ряд полностью и 5-й ряд. Провязала 17 столбиков без накида. Вот 18-й остался у меня. Маркер снимаю, вывязываем пальчик. Делаем накид. Достаем петельку и провязываем только 2 петельки. У нас на крючке остается 2. Делаем снова накид. Снова провязываем 2 петельки. У нас на крючке уже 3. Накид, это 3-й раз. Снова 2 петельки провязываем, на крючке 4. 4-й раз накид, 2 петельки провязываем, на крючке остается 5. И 5-й раз накид, 2 провязываем, на крючке 6. И теперь все 6 провязываем вместе. Вот такой пальчик у нас получается. Ставим маркер. Так, дальше вяжем 6-й ряд. У нас 1 столбик без накида, 1 убавка, 6 раз. Не теряем вот эту петельку возле пальчиков, она может спрятаться. Дольче, конечно, так скрипит. Столбик без накида. Первая убавка. Столбик без накида. Вторая. Столбик без накида. Третья убавка. Столбик без накида. Четвертая убавка. Столбик без накида. Пятая убавка. И столбик без накида. Шестая убавка. Провязали 6-й ряд. Теперь нам нужно 7-й, 8-й, 9-й, 10-й и 11-й 5 рядов провязать 12 столбиков, но уже зеленой ниточкой. Мы красным достанем первый столбик, не провяжем его до конца. Обрежем ниточку. Берем зеленый. Так, кстати, у меня запутался зеленый. Так. Довязываем его до конца. Вот первый столбик. Давайте провяжем 2 ряда самостоятельно. 7-й, 8-й. 12 столбиков без накида. Потом сделаем обвязку. Так, провязала я 2 ряда.
Вот эти ниточки я сейчас завяжу на узелок. Обрежу. Так, обрезала. Теперь беру минк. Минком я обвязываю как шапочку и помпончик в том числе вяжу в 2 ниточки. И обвязываю ручки тоже, ручки-ножки тоже в 2 ниточки. Берем наш крючок, вставляем его именно где красная петелька, не между зелеными петельками, а между последним рядом с красными петельками. Закрепляем. Не понимаю, почему сегодня все скрипит. И столбиками без накида, вот так вот заходя между красными петельками, делаем обвязку. Поднимаемся чуть-чуть, чтобы скрыть переход зеленого и красного. По кругу. Все, последнюю петельку провязали. Обрезаем ниточку, вытягиваем ее. Этот хвостик сразу прячем вовнутрь. Этот хвостик второй. Сначала мы в первую петельку его продеваем, а потом только выводим на изнанку. На изнанке мы их между собой завязываем. Так, обрезаем. Ножницы, конечно, тоже тупые. Наполняем холофайбером ручку и довязываем еще 3 ряда по 12 столбиков без накида. Итак, смотрите, провязала я до 11 ряда включительно 12 столбиков без накида. Смотрите, где у меня закончилось вязание. Теперь складываем ручку пополам, ориентируясь на пальчик. И смотрите, сколько вам нужно до серединки довязать. У меня это будет 1, 2, 3 петельки. 1, 2, 3. 3 петельки я довязала. Ручку здесь у основания наполняем плотно, по длине поменьше. И складываем пополам, сшиваем столбиками без накида. 2, 3, 4. Не понимаю, почему скрипит пряжа сегодня. 5. Делаем соединительный столбик, обрезаем ниточку покороче. Все. Ручка у нас готова. 2 ручки вяжутся одинаково. Вот. Дальше давайте свяжем хвостик, а потом уже будем вязать ножки. Так, вяжем хвостик. Берем зеленую ниточку в кольцо амигуруми, либо 2 воздушные петли. Набираем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Второй ряд вяжем 1 столбик без накида, 1 прибавка 3 раза. Столбик без накида. Первая прибавка. Столбик без накида. Вторая прибавка. Столбик без накида. Третья прибавка. Третий ряд вяжем 2 столбика без накида, 1 прибавка 3 раза. Раз, два. Первая прибавка. Раз, два. Вторая. Раз, два. Третья прибавка. Так, следующий ряд вяжем 3 столбика прибавка 3 раза. Раз, два, три. Первая прибавка. Раз, два, три. Вторая. Раз, два, три. Третья. Третий ряд связали. Дальше вяжем, четвертый ряд связали. Дальше вяжем пятый ряд, 4 столбика прибавка 3 раза. Раз, два, три, 4. Первая прибавка. Раз, два, три, 4. Вторая. Раз, два, три, 4. Третья. Дальше вяжем шестой ряд. 5 столбиков, 1 прибавка 3 раза. Раз, два, три, 4, 5. Прибавка. Раз, раз, два, три, 4, 5. Прибавка 2. Раз, два, три, 4, 5. Прибавка 3. Дальше вяжем седьмой ряд, 6 столбиков без накида, 1 прибавка 3 раза. Раз, два, три, 4, 5, 6. Первая прибавка. Раз, два, три, 4, 5, 6. Вторая прибавка. Раз, два, три, 4, 5, 6. Третья прибавка. Дальше вяжем восьмой ряд, 7 столбиков без накида, 1 прибавка 3 раза. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Первая прибавка. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Вторая. Раз, два, три, 4,
5, 6, 7, третья. И вяжем последний 9 ряд хвостика, 8 столбиков без накида, 1 прибавка, 3 раза. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Первая прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вторая прибавка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Третья прибавка. В соседнюю петельку соединительный столбик. И обрезаем ниточку покороче. Все, хвостик у нас готов. Всего в работе у нас в хвостике по кругу 30 столбиков без накида. Его мы будем ввязывать. Дальше вяжем ножку. Так, берем красную ниточку, кольцо амигуруми, либо 2 воздушные петли. 1, 2. Во вторую от крючка 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Это первый ряд. Второй ряд вяжем 6 прибавок. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая, шестая. Третий ряд вяжем 1 столбик без накида, 1 прибавка, 6 раз. Столбик без накида. Первая прибавка. Столбик без накида. Вторая. Столбик без накида. Третья. Столбик без накида. Четвертая. Столбик без накида. Пятая. Столбик без накида. Шестая. Дальше четвертый ряд вяжем 2 столбика без накида, 1 прибавка, 6 раз. 1, 2. Первая прибавка. 1, 2. Вторая. 1, 2. Третья. 1, 2. Четвертая прибавка. 1, 2. Пятая прибавка. 1, 2. Шестая. У нас в работе 24 столбика без накида. Нам нужно провязать 1 ряд, 24 столбика без накида. Так, провязали 5 ряд, 24 столбика без накида. Вяжем 6-й, 2 столбика без накида, 1 убавка, 6 раз. Первая убавка. 1, 2. Вторая убавка. 1, 2. Третья. 1, 2. Четвертая. 1, 2. Пятая. 1, 2. Шестая убавка. Дальше 7-й ряд, 1 столбик без накида, 1 убавка, 6 раз. Столбик без накида.
Первая убавка, столбик без накида. Вторая. Кошмар какой. Столбик без накида. Третья. Столбик без накида. Четвертая. Столбик без накида. Пятая. Столбик без накида. Шестая. Дальше 8-й ряд у нас будет смена цвета. И ряд будет 2 столбика без накида, 1 прибавка 4 раза. То есть у нас сейчас 12 в работе, нам нужно сделать 16. Мы первую петельку достаем, обрезаем и меняем цвет. Красный надо вообще убрать. На зеленый. Крем. Крем остался на руке. Так. Первый столбик. Второй столбик. Первая прибавка. Раз, два. Вторая. Раз, два. Третья. Раз, два. Четвертая прибавка. Теперь провяжите самостоятельно. Нам надо 4 ряда провязать по 16 столбиков без накида. Провяжите сначала 2, потом обвязку сделаем, и потом довяжем еще 2. 2 ряда провяжите по 16 столбиков без накида. Берем точно так же 2 ниточки, в 2 нитки минг. Вставляем также в красные петельки. Фиксируем. И по кругу столбиками без накида делаем обвязку. Не понимаю, почему сегодня скрипят нитки. Может, потому что жарко в доме, не знаю, там руки, может, слегка влажные. Скрипит сегодня все. Вы уж простите, ничего с этим поделать не могу. Так, ну-ка. Одна досталась. Обвязываем. Все, последнюю вытягиваем. И точно так же, как с ручкой. Хвостик, с которого мы начинали, просто внутрь прячем. Второй хвостик вводим сначала в первую петельку, достаем. И тоже вовнутрь вытягиваем и завязываем. На узелок обрезаем. Дальше набиваем ножку. Набивайте только сапожок красный, чтобы потом не мешал холофайбер вязать. И довязываем еще 2 ряда зеленым. По 16 столбиков без накида. Всего должно быть у нас провязано 4 ряда по 16 столбиков без накида. Все довязываем, и ниточку, смотрите, у одной ножки мы ниточку в соседний столбик делаем соединительную, обрезаем, у второй ножки мы ниточку не обрезаем, оставляем на месте. Итак, вот у нас 2 ножки готовы. На этом этапе нам понадобятся маркеры. Берем первую ножку, которую мы закончили и ниточку не обрезали. Выскочила последняя петелька.
ставим сюда маркер, последнюю петельку, набираем 2 воздушные петли, 1, 2, берем вторую ножку, тут уже все равно с какой стороны, потому что ножки круглые, вводим крючок во вторую ножку, провязываем петельку, это первая петелька у нас второй ножки. Дальше нам на ножках нужно спереди будет отметить по 8 петелек. Первую мы провязали, вторую, третью, четвертую, пятую, шестую, седьмую, восьмую провязали и 8-ю отметили маркером. Дальше вяжем, всего ножки у нас по 16 столбиков. Дальше вяжем следующие 8 петелек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, 8-ю петельку провязываем. Достаем первую петельку. Дальше у основания первой петельки, в основание первой петельки тоже вводим крючок. Достаем еще одну петельку и 3 провязываем вместе. Провязали. Дальше вяжем по цепочке. 1, надо 2 петельки. Переходим на вторую ножку, снова в основание вот этой последней петельки, которую мы отметили маркером, вводим крючок, достаем петельку и в первую петельку на ножке тоже достаем и провязываем 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 провязали. Вяжем следующие 8 петелек. 1, отмечаем маркером петельку. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот она 8-я у нас маркером была отмечена. 8. Дальше вяжем 2 петельки по воздушным петлям. 1, 2. И вот первая петелька. Это у нас будет начало. Нет, не будет у нас это начало ряда. Первая петелька. Довязываем до 8-й. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Здесь у нас будет начало ряда. Так, мы отмечаем эти петельки для того, чтобы нам сделать прибавки на животик. Значит, вяжем следующий ряд. Довязываем, получается 18 петелек. У нас получилось по кругу всего 36 петелек. Довязываем 18 петелек, вяжем до первого маркера. То есть у нас здесь 18 отмечено и сзади у нас 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18. Я этот маркер убирать не буду, он будет у меня ориентиром. Когда мы провяжем ряды, там 5 рядов нам нужно будет провязать вверх и потом делать убавки на животике. То есть вот этот маркер, он будет ориентиром. Если у меня сместится ряд, то я довяжу до него, как бы, чтобы убавки на животике были ровными. Значит, что мы сейчас вяжем? У нас 18 столбиков, значит, мы вяжем 1 столбик без накида, 1 убавка, прибавка 9 раз. Первая прибавка, столбик без накида, вторая прибавка. Скрипит, конечно, жутко, саму раздражает, столбик без накида. Третья, столбик без накида. Четвертая. Столбик без накида, пятая прибавка, столбик без накида, шестая, столбик без накида, седьмая, столбик без накида, восьмая. То тут скрипит, то перестает, непонятно. И столбик без накида, девятая прибавка. Сделали прибавки. Вот. Дальше вяжем. Получается у нас в работе сейчас 45 столбиков без накида. Дальше провяжите один ряд, 45 столбиков без накида. Итак, провязала я один ряд, 45 столбиков без накида. Вот сторона с нашими прибавками. Здесь у нас будет животик. Сзади мы выделяем 15 столбиков без накида маркерами ровно посерединке на попке. Так, мы их закроем. Берем наш хвостик. Вот у нас закончился где ряд. Мне нужно провязать 2 столбика. Я вяжу 1, 2 столбика. Дальше беру хвостик и ввязываю хвостик в 15 столбиков без накида. Только одну стеночку хвостика. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 и 15. Дальше вяжем до конца ряда. У нас там сколько? 28, наверное, столбиков. У меня остается, у вас это может быть абсолютно любое число. Вот видите, я не знаю, вяжу и не скрипит. То вяжу скрипит, то не скрипит. Непонятно. Не понимаю, в чем причина. Может, вы знаете какие-нибудь секреты, чтобы не скрипела пряжа? Потому что бамбуковые крючки это не вариант. Они продаются ужасного качества, нормальных нету. С металлическими вот так скрипит. Может, пластиковые крючки. У меня есть один огромный. Может попробовать с пластиковыми крючками.
вязать. Все, довязали до конца ряда. Довязали. Снова провязываю, я провязываю 2 петли. Вы провязываете столько, сколько вам нужно. Вот смотрите, первая петелька, которую мы ввязывали хвостик. И вот петелька первая, которую мы должны ввязать сейчас. В основание вот этой вот первой петельки, что мы соединяли, да, мы вводим крючок. Сюда же вводим крючок в первую петельку с прошлого ряда. И в петельку с этого ряда и провязываем вместе. Раз. Дальше вяжем 2, 3, 4. Снова заскрипела. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. И у нас вот 15 осталось. Вводим в нее крючок, достаем петельку. Вот 15 с прошлого ряда. И этот же столбик, который у нас получился с прошлого ряда, последний 15, снова 4 петельки мы вместе. И до конца ряда 28 у меня петелек. У вас как получится. Как у вас получается. Так. Вяжем до конца ряда. И затем нужно будет провязать еще 2 ряда без изменений по 45 столбиков без накида. И потом будем делать убавки нашего животика. Итак, помните вот маркер, который я отмечала, когда мы начинали делать прибавки на животик. Я поднимаюсь от него вверх, ставлю маркер, отсчитываю 27 петелек. Это будут у нас 9 убавок, те, что мы делали на животик. То есть мы провяжем здесь 1 столбик, 1 убавка 9 раз. И здесь у нас получается между маркерами будет 18 столбиков без накида. То есть здесь 18, там 18. Всего у нас в этом ряду останется после убавок 36 столбиков без накида. Вот у меня получается маркерами отмечено плюс-минус серединка. Я сейчас довяжу до этого маркера. Это мы делаем для того, точнее, что при вязании у каждого человека ряд смещается по-разному. Поэтому вот эти убавки на животике или когда мы ручки ввязываем, мы делаем на глаз, чтобы наш животик не убежал на бок, например. То есть если бы мы вязали по кругу, как вот от маркера до маркера, от начала до начала ряда, то у нас бы животик, убавки животика были бы где-нибудь вот здесь с краешку. Поэтому мы именно в таких моментах, именно такие убавки, когда нужно в определенном месте сделать ее, делаем на глаз. То есть мы определяем сами серединку, нужное нам количество петелек и делаем убавки. Все, я делаю теперь, довязала до маркера, 1 столбик без накида, 1 убавка 9 раз. Столбик без накида, убавка 2, столбик без накида, убавка 3, столбик без накида, убавка 4, столбик без накида, убавка 5, столбик без накида, убавка 6, столбик без накида, убавка 7. Этот маркер мы убираем, у нас ряд перенесется.
столбик без накида, убавка 8 и столбик без накида, убавка 9. Все, у нас остается 36 столбиков в работе. Теперь нам нужно один ряд провязать 36 столбиков без накида. И начало ряда теперь у нас, естественно, вот перенеслось сюда. 36 столбиков без накида по кругу, один ряд. Итак, провязали ряд 36 столбиков без накида. Вяжем следующий ряд. 2 столбика без накида, убавка, 4 столбика без накида, убавка 5 раз, 3, 4, первая убавка, раз, 2, 3, 4, вторая, раз, 2, 3, 4, третья, раз, 2, 3, 4, четвертая, раз, 2, 3, 4, пятая. И до конца ряда 2 столбика без накида. Раз, 2. Следующий ряд вяжем самостоятельно. Один ряд 30 столбиков без накида. Так, провязали ряд 30 столбиков без накида. Следующий ряд вяжем 3 столбика без накида, 1 убавка, 6 раз. 3 убавка, первая, раз, 2, 3 убавка, вторая, раз, 2, 3 убавка, третья, раз, 2, 3 убавка, четвертая, раз, 2, 3 убавка, пятая, раз, 2, 3 убавка, шестая. Дальше провяжите один ряд 24 столбика без накида, без изменений. Можете потихоньку набивать тело. Итак, провязала я ряд 24 столбика без накида, набила тело. Видите, немножко пузико у нас такое не ярко выраженное, но при этом оно есть. Вяжем следующий ряд. 2 столбика без накида, 1 убавка, 6 раз. Раз, 2, первая убавка, раз, 2, вторая убавка, раз, 2, третья, раз, 2, четвертая, раз, 2, пятая, раз, 2, шестая. В следующем ряду мы с вами будем ввязывать ручки. Я сейчас поставлю маркеры. Ручки у нас 18 столбиков получается в работе. Ручки мы будем ввязывать в 5, каждую ручку в 5 столбиков без накида. Поэтому у нас остается 8 столбиков наперед и зад. И мы их будем распределять. Выделяем в серединке. Вот у меня, наверное, 4 петельки. Четко посерединке получается, да, раз, 2, 3, 4. Потом у меня будет 5 ручка, 4 спинка и 5 ручка. Вы смотрите, у вас может 5 здесь быть столбиков.
посерединке. Сами на глаз определяйте серединку. Так, вот у меня 4 провязаны эти, получается. Беру первую ручку и ввязываю в тело в 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4 и 5. Дальше вяжу по спинке 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Беру вторую ручку. Смотрите только, чтобы пальчики смотрели в одинаковую сторону. Не перепутайте, чтобы потом не перевязывать. Так. Раз. 2. 3. 4. 5. К сожалению, так, чтобы прям все видно в камере, не получается, но принцип вы знаете, я проговариваю, надеюсь, все понятно. Довязываем 4 столбика по переду, 3, 4 до конца ряда. И вяжем следующий ряд, последний ряд с убавками. 1 столбик без накида, 1 убавка, 6 раз. Первая убавка, столбик без накида. Вторая убавка, столбик без накида. Третья, столбик без накида. Четвертая, столбик без накида. Пятая, столбик без накида. Шестая. Так. Все, еще провяжите один ряд 12 столбиков без накида и соединительным столбиком завершите вязание. Провязала я последний ряд, вот делаю соединительный столбик, обрезаю покороче, потому что пришивать я буду голову пряжей джинс. Все, набиваем хорошенько тело, равняем его. Здесь оно у нас пустое. Вот такой пока дракоша у нас получается.